красоты. Итак, друзья, сейчас будем замерять Volkswagen Polo турбовый 1.4 на прошивке Skoda Octavia. Хорошо. Как вам первый старт? Чуть за то, что турбовый движок, он провалился, потом подхватил. Сейчас на ходу тоже нажму. Так, скорость у нас, давай опустим чуть до 40. Никого нет. Сейчас на обгон кто-то вышел.